Здравствуйте, друзья! Идет завершение уборка картофеля. И в очередной раз при помощи так называемого мотоблока поезда. Во главе мотоблок Нева с 18-летним стажем, самая недорогая грохотная картофеля-копалка, немного модернизировал, контейнер и тачка сделана своими руками. Но мне досталась роль, наверное, машиниста. Не обошлось в этот раз и без моего юного помощника. Ну а супруге, как всегда, досталась одна из ответственных задач – это поработать с кнопками видеокамеры, пробираясь через грядки капусты, моркови и свеклы. Ну, надеюсь, вы на моем канале уже видели подобные видео. Но в этот раз мы посмотрим о том, как настолько быстро можно собрать при помощи вот этого устройства картофель. А именно, за какое время произойдет наполнение полной тачки. Ее объем более 120 литров, это около 12 ведер. Конкретные точные размеры есть в предыдущих моих видео. А также ответим на вопросы, которые задают в комментариях в предыдущих видео. Ну, вопрос номер один, это основной, наверное. Куда же все-таки девается сорняк и ботва от картофеля? При уборке еще ранее картофеля, где-то около 3 недель назад, я заснял фрагмент состояния картофеля, который сейчас убираю. Ну, как правило, ботва со временем сама засыхает, ее практически нет. А сорняк, который находится, он, как правило, находится это внутри куста и заставляет большого труда вырвать этот сорняк с участка, не дав возможности его снова посеяться. Гербициды, минеральные удобрения и навозы категорически не использую, а в качестве органики использую высев сидератов. В основном эти сидераты на зиму запахиваю, а по весне фрезерую почву. Ну и кроме того, после посадки картофеля 2-3 раза произвожу окучивание мотоблоком. Таким образом весь сорняк практически уничтожается. Но если, конечно, ничего совсем не делать, вот как на этом фото 15-летней давности, то с сорняком боролись при помощи косы, грабли, сваливали такие катки, валы и убирали сорняк. Ну и при этом, естественно, и копали картофель совсем не так. В качестве груза был взять противовесом, хотя даже при наличии больших железных колес с зацепами. Но прогресс не стоит на месте, лень заставляет думать что-то лучше мозгами, что облегчит свой труд. Итак, друзья, переходим уже из прошлого в настоящее. Вопрос второй. Это сколько всего картофеля может остаться в земле? Как правило, в земле может остаться картофель размером с вещью, тот, который проваливается через грохот. А также еще может тот, который оказался за пределами ширины самого лемеха, потому что его ширина всего лишь 38 сантиметров. Конечно, в перспективе, думаю, каким-то образом увеличить. На первом этапе попробую поставить дополнительные диски по бокам с лемехом. Ну, естественно, задают вопрос, а есть ли резаная картошка? Да, есть и резаная, но это совсем единицы. Как правило, порез происходит за счет же все-таки боковой стенки лемеха. Потому что в моем случае нижнего пореза практически нет. Лемех опускаю ниже уровня расположения картофеля еще на 3-5 сантиметров. В моем случае сейчас лемех опущен на 4 сантиметра ниже уровня прохождения всех колес. За один раз в контейнер собирается, как правило, 1,5-2,5 ведра картофеля. Выгрузку производить сейчас стало намного легче и быстрее. Нет надобности таскать контейнер к тачке и обратно. Все недоработки, которые были раньше в предыдущих видео, устранены. Сейчас значительную часть времени еще занимает распределение картофеля с передней части в заднюю, как в тачке, так и в контейнере. Но это все мелочи по сравнению с основной уборкой картофеля. Битого и травмированного картофеля визуально не замечали, что и подтвердило хорошую сохранность прошлогоднего урожая. Кроме того, в комментариях многие пишут, что на их почвах такая уборка может не получиться. Но в прошлом и у нас была очень тяжелая почва, а с постоянным посевом сидератов и вспашкой на зиму почва с каждым годом становится все рассыпчатей и рассыпчатей. Ну и как видите, что мотоблоку с картофелекопалкой работать довольно легко, обороты чуть больше холостых, вибраций на мотоблоке практически нет, она только может появиться при увеличении оборотов двигателя. Поэтому приходится подбирать такие обороты двигателя, чтобы и почва протряхивалась,
и не было ощутимой вибрации и разброса картофеля. Ну, кроме всего, на колесах стоят грузы, где-то около 25 килограмм, и на носу противовес картофелекопалки, тоже около 30 килограмм. Ну, что еще сказать, что сцепка на резиновых колесах намного лучше с почвой, даже в разы лучше, чем это было на металлических колесах грунтозацепами. Поэтому, друзья, выбирать вам, на каких колесах производить работы на мотоблоке. А теперь же давайте посмотрим, за какое время производится уборка картофеля, а именно наполнение полной тачки. А это ни много ни мало, а 12 где-то ведер. Если вы посмотрите время, которое идет в правом нижнем углу видео, то, чтобы наполнилась полностью тачка, прошло чуть больше 7 минут. И это без спешки, да еще с проведением видеосъемки. Так что результат осталось заценить вам. Но я, друзья, если честно сказать, работой так званого мотоблока поезда в очередной раз доволен. Убирать картофель не представляет никакого труда. Спина после ее работы, окончания работы не ноет, даже если это убирать одному. Да и моим помощникам юным и жене тоже такая работа понравилась. Осталось заценить вам, уважаемые зрители. Многие в комментариях предлагают сделать и сортировочное устройство для картофеля. Но супруга пока против, боится остаться совсем безработной и невостребованной. Поэтому заезжаем с тачкой на автоприцеп, и там уже в теньки, сидя под яблонькой, не спеша, производим сортировку. Ну вот, на этом уже будем заканчивать наше видео. Всем желаю огроменных урожаев, а если есть возможность, пробуйте облегчить свой труд, чтобы было больше свободного времени. Кому понравилось видео, ставим лайки, пишите вопросы в комментариях, я постараюсь на все отвечать. Подписываемся на канал, нажимаем на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. До свидания, до встречи на канале.